Боже мой. Да. Ну вот он на сексе помешан. Член пугнет его. Ну, в шутку бы он сейчас сказал. Потому что женщина так никогда не говорит. Па-па-па-па-па. Он про секс, про свой член, вот это все. И он любил переодеваться в женщину. Всем привет! Это шоу «Чего хочет мужчина?». Добро пожаловать! Сегодня мы опять будем разбираться в предпочтениях мужчин с помощью двух женских мнений. У нас есть две красотки, у нас есть 12 вопросов с 4 вариантами ответок. Правильные ответы уже сформированы случайным мужчиной, с которым мы встретились на улице. За каждое совпадение ваших ответов с его ответами вы будете получать 10 тысяч рублей. За каждый неправильный ответ вам придется снять одну вещь на ваше усмотрение. Я лично продюсер этого шоу. Если всем все понятно, давайте, может, начнем? Давай. Как я уже и сказал, у нас есть две очаровательные девушки, Лара Фрост и Аня Бакс. Девчонки, привет, как настроение? Привет. Все супер. Вообще, как оцениваете свое знание мужчин? Я отлично. Но мне кажется, да. Выдели 3 каких-то качества, присущих вообще всем мужчинам на Земле. Похотливость. Ага, так. Не знаю, упертость. Но не всем. Ну, мне такие попадаются, по крайней мере. Ну и давай какое-нибудь третье. Щедрость. Щедрость. Это, слушай, ты описала 3 качества своего идеального мужчины. Вообще. Ань, совпадаешь в каких-то пунктах или не совсем согласна? Вот, опиши своего идеального. Щедрый, я согласна. Щедрый. Целеустремленность, я бы сказала. Целеустремленность в чем? Например, в том, как он будет тебя добиваться? Нет, в своей жизни, чтобы он шел к своей цели. Ага. Он ведущий, ты ведомая. Правильно тебя устраивает такая роль? Нет, я тоже ведущая. Ты тоже ведущая. Нет, это неправильно. Ведущий здесь я. Если что, сегодня такая роль. Я ведущий, вы ведомая. И кроме вас, у нас есть еще один участник. Это вышеупомянутый мужик. Давайте теперь увидим, наконец, кто там. Девчонки, привет! Меня зовут Богдан, мне 29 лет, у меня небольшой свой чайный бизнес. Отсвечивает, а он отсвечивает. Я просто его выражение лица не могу считать. Лара, чтобы тебе было проще разглядеть выражение его лица, я заранее спрятал его фотографию вот там за подушками за вами. Можете достать ее и рассмотреть поближе. Приятный, миларин типаж. Ну такой, ми-ми-ми-ми-ми, добряк, да, такой? Так, ну что ж, вы высказались по поводу Богдана, но я забыл упомянуть, что Богдану я также показал ваши аккаунты на Тонплейсе. Соответственно, посмотрим на его реакцию. Пу-пу-пу-пу-пу. Да. Немного слюни пошли немного. Мне уже интересно, девчонки. Я предлагаю перейти к вопросам. Понятно, да. У него, кстати, да, внешность, выражение лица и голос, манера речи не совпадают. Да, вот такой вот парень. Девчонки, ну что, мы теперь все знакомы. Осталось только ответить на те же вопросы, что и он. Давайте не затягивать и начнем. Давай. Вопрос первый звучит так. Что из перечисленного предпочтет мужчина? Загнать болт, вкрутить саморез, забить гвоздь или склеить? Я думаю, что он ответил бы загнать болт. А я про саморез почему-то. А почему? Не знаю, мне саморез. Вот. Я смотрю, у меня А саморез. мне кажется, он такой шутник, что он загнать болт бы сказал. Ну, это как-то очевидно, да. Первая мысль, что болт. Ну такой он. Чувство юмора такой, плохиш такой. Но мне кажется, вот именно на поверхности шутка это слишком. Про саморез как-то Ты глубже думаешь, что он прям немного. сильно, интеллектуально так погрузился в этот вопрос? Мне не кажется, потому что когда показали фотки, он такой па-па-па-па-па. Ну, то есть, как бы, мне кажется, он совсем не погружался. Слушайте, Ну, ответил просто по приколу. Так, ну все, в этом Давайте, вопросе я девчонки, всё, соглашусь уже- тогда с Ларой. ты соглашаешься с Ларой? Да, Загнать болт? да. Боже мой. Ну что ж, пришло время узнать, действительно ли он пошлый или рукастый, или какой. Вы сказали, что он выбрал вариант загнать болт. Давайте узнаем. Для меня созвучный более вариант загнать болт, потому что это приятно и надежно.
Я же сказала. Он сказал и про крепеж, и про двойной смысл. Девчонки, вы дали правильный ответ. В вашем банке появляются первые 10 тысяч рублей. Я поздравляю вас с этим фактом. Отличное начало. Давайте перейдем к следующему вопросу. Что может растрогать мужчину до слез? Фильм «Хатико», то, что Буфон завершил карьеру, рождение ребенка или фраза «прости, я была не права». Мне кажется, прости, я была не права. Потому что женщина так никогда не говорит. Ну, почти никогда. Так, а Растрогал. Буфон это кто такой? Буфон — это легендарный вратарь, который буквально вот недавно завершил свою не менее легендарную карьеру. Ну, мне кажется, это сильно мужицкое. Это Ну, была типа трагедия для футбол. многих мужиков. Да, я просто футболом не увлекаюсь. В принципе, мужик может из-за любых этих 4 вещей заплакать. А Богдан... Ну вот, допустим, мы не знаем, как бы он чувствительный парень или нет, в том плане, что может он заплакать из-за хатика. Не Слушайте, плакать. девчонки, я вижу, вы затрудняетесь в ответе. Возможно, в этом вопросе вам это не понадобится, но я все-таки проговорю, что у нас существует 3 подсказки специально, чтобы немножко увеличить ваши шансы все-таки на деньги. Вы можете выйти в прямой эфир Tone Place и спросить у своих фолловеров ответ, если вы считаете, что они могут вам помочь. Также вы можете позвонить любому мужчине на свое усмотрение и задать вопрос ему. И еще у нас есть подсказка, она называется просто «История». Если у вас есть какая-то веселая, смешная, забавная, зашкварная, трэшовая, любая история, которую я посчитаю интересной, я выслушаю ее и дам вам просто правильный ответ. Ну что, мы не угадаем, что ли? Как думаешь? Мне кажется, хатика, он может быть такой, не знаю, не все мужики плачут. Вот про футбол, мне кажется, что это близко. Итак, девчонки, что будем отвечать? Ну что, про Буфона? Про Буфона давай. Слушаем, что он ответил на этот вопрос. Конкретно меня может вогнать в дичайшие слезы конец карьеры Буфона. Я не знаю, я плакал как ребенок. О, Господи, девчонки, еще 10 тысяч рублей у вас в копилке, итого 20. Супер Ура. круто, старт вообще без промахов. Переходим к следующему вопросу. Какие темы общения могут заинтересовать мужика? О спорте, о сексе, о науке или разговоры о говне? Нет, Возможно, Богдан, если он бескультурщина, как бы, то он может разговаривать А о он- говне с женщиной, но... Он нет, с производит это? друзьями, нет, все равно у него такой типаж, что он может быть дерзким таким, да, весь такой напыщенный, как и такой индюк, да, но это не в плохом слове. Это. Но мне кажется, что когда он сидит наедине с женщиной, он более такой спокойный становится, стеснительный, да, такой котик, такой мишка. Но он же мог понять, не будто он это с женщиной разговаривает, А там же про с- женщину было. Нет, просто, в принципе. Тут же мы же девушки, Ну, типа, и возможно, мне он был кажется, с он подумал девушкой. сразу про девушку. Надеюсь. ничего Тогда себе. говно отметем. О спорте 100%, потому что мужчине дай только о спорте поговорить. Есть определенный Вот, типаж. посмотри. А, это же про него, опять же, господи. Да, ты что, не забывай, мы говорим о Но я Богдане. так, мне Представь, кажется, ты села. Секс ты с ним будешь обсуждать, науку. секс 100% Говно, по может. его реакции, когда он увидел фотки. Спорт 100%, потому что он любит футбол. Наука, ну тут бы я подумала еще. Девчонки, Про В давайте науке уже он нам перейдем к еще не открылся. Да, пока что он ведет себя так, что он не про науку. Мне кажется, спорт. А ты что думаешь, Ань? Спорт. Пока Лара угадывает, я буду соглашаться. Все, хорошо, вы ответили спорт. Давайте узнаем, что ответил Господи, месье Богдан. спаси, сохрани. Я не хочу проигрывать. Я не люблю это дело. Конкретно меня заинтересовать в разговоре может разговор о сексе. Но вариант о говне тоже принимается. Мало того, что вы не заработали 10 тысяч рублей, но вы, кстати, были очень близко. Но, тем не менее, правила шоу таковы, что одну вещь вам надо снять. Что это будет? Но я сниму куртку. Мне жарко. А Достойно. я кроссовки, считается? Да, конечно, считается. Это ваш выбор. Дружище, извини, даже как-то неловко останавливать видео, но я просто обязан напомнить, что это шоу без цензуры и огромное количество другого горячего контента уже в нашем телеграм-канале. QR-код и ссылка прямо сейчас на твоем экране. Подписывайся, такого ты больше нигде не увидишь. Спасибо, что выслушал, больше не отвлекаю, продолжаем.
Ну что, молодцы. У вас в банке есть 20 тысяч рублей, и вы потеряли всего по одной вещи. На самом деле, я даже немного рад, что так произошло, потому что, во всяком случае, я увидел вашу серьезность. Давайте продолжим. Такой вопрос. Что отпугнет мужчину во время секса с девушкой, если она уснула? Неожиданный пук, лишние разговоры или член? Ваши версии. Ну, там много, кстати, правдоподобных версий. Есть чего испугаться. И он, мне кажется, он испугается члена. Но если же девушкой. мужчина познакомился с женщиной, Да. все круто, все нормально, она такая вся из себя фифочка, вот тут они приходят, до постели дело доходит, она вываливает болт. Ну, конечно, его отпугнет это. Богдан заразил нас словом болт. Да. Так, ну что, готовы дать ответ, получается? Ну, Ну, да. ты думаешь, что тоже? Да, единогласно член отпугнет его. Все девочки проголосовали за член. Погнали, узнаем, что ответил Богдан. Отпугнуть во время секса меня может большой волосатый член. Конкретно этого бы я бы не хотел. Это правильный ответ. Еще 10 тысяч рублей в вашей копилке. Итого уже 30 тысяч. И это только там к четвертому какому-то вопросу. Классно идете. Давайте не останавливаться. Перейдем к следующему вопросу. Какой женский навык может вызвать у мужчины чувство гордости? Она выпила 3 текилы без рук. Она умеет очень громко рыгать. Она классно поет угонщицу в караоке. Она умеет надевать презерватив 10 способами. Последнее, я думаю, что. Умеет надевать Действительно, презерватив 10 конечно. способами? Ну, конечно, это потому что никто не умеет, а она умеет, представь. Мгм. А вариант может быть там с караоке? Ой, ну нет, ну что она скажет? Ну, вчера мы вот были, и она поет. Мгм. Ну, это как бы тут сока нету такого, перчинки нету какой-то. Мне кажется, мужик будет хвалиться больше вот последним. Либо текила. Ну, в шутку бы он сейчас сказал. Ну вот он на сексе помешан. Он про секс, про свой член, вот это все. И... Давайте попробуем по сексу все пойти. Когда с дорожки свернем, будем другая теория у нас. А. Пока теория все про секс. Посмотрим, что он ответил. Мы договаривались отвечать абсолютно честно, поэтому для меня приемлемый вариант – караоке. Пение в караоке. Приемлемый. Может Что, он быть. застеснялся, что ли? Нет, но он, наверное, реально оценил, чтобы могло вызвать у него гордость. Гордость. Да, чувство гордости. Прям вот, ну умеешь ты надевать презерватив 10 способами. Ну, об этом никому не расскажешь особо, да? Молодчинка, да, типа, ну ладно, умеешь и умеешь. А вот классно поет в караоке, этот ответ Богдану показался приемлемым. А вам нет, поэтому Ну, мы даже вы... его не рассматривали. Что не так обидно. Поэтому вы не зарабатываете деньги за этот вопрос, а вот вещь надо снять. Что будете снимать? Чокер, Ань, хорошо. ты что будешь снимать? Мне тошновато, я хочу снять блузку. Блузку. Нас это более чем устраивает. Действуйте. Мы продолжаем идти по этой невероятной эротизированной викторине. Уже на вас меньше вещей, уже это все выглядит чуть более пикантно. Давайте посмотрим, как всю эту картинку изменит следующий вопрос. Как вы думаете, какие жизненные ситуации могут связать мужчину и женщину еще крепче? В данном случае Богдана и какую-то женщину. Вариант А – ограбление. Вариант Б – шибари. Вариант С – хоум-видео и вариант Д – ремонт. Мне кажется, не хом-видео. Можно откинуть. Ну, это такое лайт штука, как это может связать. Хотя, если он шантажировать ее будет, это их можно всегда связать. Может, он псих, мы же не Слушай, знаем. Девчоночки, слушайте, давайте, может быть, подсказку. А то что-то вы раздеваетесь, забыли. У нас есть несколько подсказок. Я напоминаю, вы можете выйти в прямой эфир Tone Place. Вы можете позвонить любому мужчине, вы можете просто рассказать мне историю. Ну, раз давай про шибари, Так. я расскажу свою историю, потому что она где-то близко. Так, вы Ну, используете не как подсказку история, правильно? Да. Давайте ее послушаем. Познакомилась я с мужчиной, и мужик как мужик харизматичный, все такой, с голосом таким. Ну, вообще мыслей каких-то у меня странных не было по поводу него. Все круто, все хорошо, и в один день он меня спрашивает, какие тебе чулки нравятся? Так. И я такая, мне вот такое, вот такие, вот там вот нравится, вот здесь вот. Сказал ему про крутые белевые магазины.
Он говорит, хорошо. Ну, потом, время проходит, он молчит. Я его спрашиваю, а где мои эти чулки? Он говорит, так я себе их покупал. В смысле? Он любил переодеваться в женщину. Слушайте, Аня, ну как ты считаешь, эту историю можно засчитать за Ну, интересную? конечно, можно. Ну, раз ты говоришь, в целом мне она тоже показалась интересной сразу. Я засчитаю вам это как подсказку. Сейчас мы сразу послушаем ответ Богдана. Ну, а вы заработали уже автоматически 10 тысяч рублей, поэтому просто можно порадоваться и послушать его ответ. Я, как человек, выросший в 90-х на кассетах с боевиками, я выбираю вариант ограбления. Самое сексуальное в моей женщине — это было бы вместе ограбить с ней какой-нибудь банк. Девчонки молодцы, воспользовались подсказкой и сделали это не зря. Лара, спасибо тебе за историю. 40 тысяч рублей в вашем банке. Хороший результат. Давайте двигаться дальше. Как вы думаете, какую часть женского гардероба мужчины считают самой сексуальной? Красивое нижнее белье, короткие платья и юбки, кандибобер на голове или та одежда, которая по итогу лежит у него на полу? Та одежда, которая лежит на полу. Все? Мне кажется, Просто вы уже просто знаете. Да это Богдан, мы прекрасно понимаем, что он ответит уже. Хорошая версия, красивая. Давайте узнаем, совпадает ли она с тем, что ответил Богдан. Я как добытчик в своем доме, самая сексуальная одежда на моей женщине — это будет ничего у моих ног. В общем, в моем доме на полу это самая красивая одежда. Я поздравляю вас, Какие еще были десяточку. Слушайте, это уже полтинник. Это уже серьезно. Всё, Это... мы его выучили, прочитали. Так, я уже немножко хочу, чтобы вы начали ошибаться, хотя вначале я болел за вас. Вы как будто бы реально уже его знаете. Вот у меня есть такое ощущение, это чистая правда. Давайте посмотрим, так ли это. Какой тип женщины Богдан считает самым интересным для долгосрочных отношений? Страстная любовница, девочка-бро, веселая, жизнерадостная, умная с 2 высшими или та, что похожа на маму? Мужчины часто выбирают женщин, которые похожи на мать. Но есть Ну, он другая в этом, сторона. наверное, не признается. Ну да, кстати, он бы не ответил. Я выберу вот такую, как мать. Так, Нет, он, мне кажется, не ответил, потому что он подумал, что про него подумал, что он маменькин сыночек. ага. Ну вот, мне кажется, девочка Бро, он же ответил про ограбление, Да. а ограбление — это девочка Бро, которая с ним везде, огонь, воду и медные Мгм. трубы. Согласна. Девочка Бро. Согласна, Лара? Да, Девочка-бро. да, Точно. до конца жизни. Сейчас узнаем. Давайте Бля. узнаем, что Богдан там решил нам сказать. Я вообще предпочитаю, помимо охуенных сисек и жоп, я предпочитаю, чтобы там еще было что-нибудь в черепной коробке. Поэтому вариант 2 высших образования. Зато честно. Я тебя не ожидала, Богдан. Ну, он такой многогранный, оказывается. Девчонки, вы неправильно ответили на вопрос. Вам нужно снять какую-то вещь. Что это будет? Я сапоги. Так, считается. Аня. Чекер. Чокер. Вроде как только сказали о том, что вы уже шарите вообще за Богдана, тут же моментально ошибка. 50 тысяч рублей по-прежнему в вашем банке. Давайте посмотрим на следующий вопрос. Как вы думаете, какая песня подойдет для первого свидания? Селин Дион, My Heart Will Go On, Егор Крид, Полосы, Баста, Медлячок или Крэк, Нежность? Вот либо баста, либо крэк, нежность. Прям для первого свидания. А, для первого? Надо Ну, выбрать думаю, что-то что он для Егора первого. Крида не слушает. И мне кажется, он даже его не любит. Так, Так, Егор давайте Крид, кто там? конкретнее. Селин Дион? Егора Крида четко отсекает? Точно. Да. Баста, Медлячок? Баста, Медлячок. Там тоже про романтику, про любовь. Да, там вроде как про выпускной песня, мне кажется. А, и там рэп он. И рэп Баста. И рэп, значит. Да. Ну, почему? Романтическая песня. Очень романтическая. А Крэк, Нежность? Это трек о любви, о ревности. Но если о ревности, то Бас. Баста. Баста. Вы думаете, Да, что Баста? да. Баста, она такая очень романтическая, такая плавно, бархатная. Ну, Баста так Баста. Давайте посмотрим, он ли. Я не знаю, с этого ракурса видно или нет, но
Несколько раз мне перепало за мою схожесть с Василием Вакуленко. Поэтому вариант Баста Медлячок. Вообще, Откуда он заходит? полностью не следуя логике Богдана, вы каким-то чудом пришли к правильному ответу. 10 тысяч рублей добавляются к вашему банку, итого в нем 60 тысяч рублей. Ура! Я не знаю, как вы это делаете, я слегка взбудоражен просто. этим. Давайте двигаться дальше. Погнали, мне кажется, он несложный. Какой фильм мужчина выберет для первого свидания? «Телохранитель», «Рокки», «Форсаж» или «Звездные войны»? Ты смотрела что-нибудь Я из ни этого? один не смотрел. Нет, я Ни смотрела. один не смотрел. «Телохранитель» я смотрела, «Рокки» я смотрела, «Форсаж», и «Звездные войны». не «Звездные войны», я не думаю, что он их будет включать для первого свидания. Так как я не участвую в обсуждении, предлагаю подсказку взять. Да, Опа. давай Я подсказку. позвоню. А какую? В прямой эфир. Да. Вот так решили. Выходите, спрашивайте. Ребят, привет. Привет всем. Мы участвуем в шоу для Tone Place, и нам надо помочь. Поможете нам? Да. Какой фильм мужчина выберет для первого свидания? Телохранитель, Рокки, Форсаж и Лара Звездные войны. красотка. Кто пишет? Форсаж, телохранитель, конечно. Рокки, конечно же, Рокки. Конечно же, Рокки. 2 за Рокки, 2 за телохранитель, 1 за Форсаж. Сейчас еще. Звездные войны кто-то. Или Нет, он «Звездные». ржет. Все, мне кажется, телохранитель. Телохранитель. перебился. Почему-то вот. А почему телохранитель? Это вообще прям фильм про любовь, про любовь. Да? Да. Блин, я забыла просто сценарий этого телохранителя. Так, ну Кто большинство телохранитель? за телохранитель. Надеюсь, вы помогли нам выиграть 10 тысяч. А если не угадали, придется снять вещь. В общем, в любом случае, смотрите. Спасибо большое. Муа. Ух, ну что, Лара, Аня, вы воспользовались подсказкой «Прямой эфир Tone Place». Там ваши подписчики что-то вам подсказывали. Пришли к какому-то решению совместно с ними? Да. Да. Ну, в основном все ответили телохранитель. Угу. Мы доверимся им. Да. Посмотрим, знаете ли толк вы. Узнаем, что ответил Богдан. Ну тут вариант однозначный. Форсаж, салют де фамилия. Даже цитату сказал. «Форсаж» — это супер брутальный фильм, понимаете? Судя по всему, Богдан на первом свидании не строит особых надежд, он просто хочет посмотреть классный любимый кинчик. Ну что, может быть, сами скажете, что у нас сейчас произошло? Снимаем одежду. Угу. Ну, что это будет в этот раз? Я сниму юбку. Так, смело. Я не так смела, носки. Носки улетают. Вам комфортно, все в порядке, стало посвежее, может быть? Жарко. Чуть-чуть. Да, уже это нормально. Ну ты вообще пришла вся, там, у тебя кожа, Кожа и сапоги, да, всё. латекс. Чуть-чуть можно и подышать сейчас. Давайте перейдем к следующему вопросу. Какой автомобиль предпочтет Богдан? Внедорожник, спортивная тачка, седан или минивэн? Я его вижу на гелике. Или Жестко. на эскалейде таком. А я его видел... Или на Лексусе 570. Слушай, ничего не могу предположить, даже если бы очень хотел, я его видел только на скамейке. Так, он выберет какую-то эффектную тачку. Это либо спортивная, либо внедорожник. Мгм. Ань, ты что думаешь? Так же, как Лара, либо внедорожник, либо спортивный. Ну, давайте решать. Так как ему нравится Баста, так как он вот такие все крутые фильмы, вот это все романтика такая воровская. Мне кажется, то, что он выберет именно внедорожник, такой гелик, и такую как бы бандитскую машину. Ну, либо там крузер, что-то такое. Ань, ты что Объем. думаешь? Вообще, конечно, Всё, Лара нет. гладко стелет. Да, она меня убедила. Даже если Нет, Богдан не сказал надо не так, он так. должен переубедить Не себя. надо, ты порассуждай. Ну, я не представляю, для меня спортивная машина такая маленькая. Да. Получается противоположность внедорожнику. Да. Он Ну, допустим, выберет- Ламборгини. Слушайте, ну он, очевидно, мы уже поняли, что он любит женское внимание и сам любит женщин. Может быть, эта тачка, как называется? гелик, Знаешь, что бабий гелик? магнит, Гелик очень сильно привлекает женщин. да? Конечно. Неудобная подвеска жесткая. Да, нет, гелик возбуждает очень сильно.
Мгм. Но ему 29 лет, может быть, он хочет эти понты погонять еще. И тогда он выберет тогда спортивную. Все, девчонки, надо принимать решение. Внедорожник. Внедорожник. Давайте посмотрим, что ответил Богдан. Я человек простой. Чем больше член, тем больше машина. Поэтому внедорожник. Прикольный у него член, что чтобы его возить, нужен целый внедорожник. Как вы считаете, какой женский стиль в одежде наиболее привлекателен для мужчин и, в частности, для Богдана? Спортивный, классический деловой, гламур или casual? Нет, это классический деловой отпадает сразу. Я не думаю. Спортивный. Спортивный, гламур. Ну, раз он про секс, мне кажется, он про гламур будет думать, что это короткая юбка такая, так как он часто говорит про свой член и все остальное, он будет... и так как он отреагировал так на фотке, мне кажется, он больше такой открытый стиль его привлечет. Давайте что-нибудь выберем. Ну, пусть вот то, что подразумевается под гламуром. Гламур. Ань, ты за гламур. Да. Лара, поддерживаешь ее? Давайте гламур. Гламур, реально? Давай гламур, да. Гламур, все. Да, это всё Вы таки- ответили гламур, давайте узнаем, что ответил Богдан. Вообще, не важно, что на девочке, на девчулечка. Главное, что внутри там сисечки и жопочки. Поэтому вариант casual. Вариант casual. Там, где сисечки и жопочки, там casual. По словам Богдана, девчонки... Потому что он не понял, что такое гламур. Гламур он... Надо было casual все-таки отвечать. Понимаю полностью ваше расстройство, вы дали неправильный ответ. Вам нужно снять одну какую-то вещь. Что это будет за вещь? Я вверх. Аня, у тебя Всего что? лишь юбка. Ну, что значит всего лишь? Это полноценная вещь, это также считается. Оу, девчонки, ну что, мы закончили все основные вопросы нашего шоу. И это тот самый момент, когда вы потрясающе справились, на вас еще есть вещи. И сейчас я хочу предложить вам сыграть в суперфинал. Правила суперфинала очень простые. Богдан, наш очаровательный крифундель, он задал вам вопрос без вариантов ответа. Это вопрос на конкретное знание. Если вдруг вы догадаетесь, я удвою ваш банк, и вы унесете 140 тысяч рублей. А если вы не отгадаете, ну, вам придется снять все, что на вас осталось. А мы можем отказаться от этого суперприза? Да, конечно, вы можете от этого отказаться, но с другой стороны, вы же уже, реально очень хорошо знаете Богдана. В целом вы классно справились, вы допустили мало ошибок. Ну давай, что ж. И что? А если проиграем голый и домой на метро? Мы угадаем, мы же умные. Ладно, давай, чтобы Богдан помог нам. Давай. Фух, девчонки, вы очень смелые. Давайте уже узнаем, что хотел Давай. спросить у вас Богдан. Девчоночки, девчулечки мои, я почти уверен, что на вас уже почти не осталось одежды, но впереди ставка на все, впереди супер игра. Итак, вопрос для супер игры. Производители этого давно знают, как делать это так, чтобы оно служило не менее 100 лет, но не делают это специально для того, чтобы не падали продажи. Итак, что же это? Техника, телефон, Машина, что ли? холодильник. Нет, машина, что ли? Что вообще часто применяют? Вот давайте так, в повседневности. Обувь. Лампы? Нет, лампочки не могут гореть 100 лет. Хотя почему, если электричество в них проходит, электричество же постоянно в них, они могут же 100 лет служить. Хотя нет, они же перегорают. Блин, я просто сейчас мысленно хожу по квартире, не понимаю, что. 100 В лет, принципе, что 100 может лет служить? всегда, всю квартиру, все меняется за 100 лет. Что это может быть? Хоть что, унитаз, Это что ванна. простое, мне кажется. Расческа? Нет, не расческа. Хотя расческа может быть. Еще не... Зубная щетка. Бритва? Бритва. Точно. Она может служить долго. Объясни. В нее могут, в принципе, такие пластины ставить, которые постоянно будут острыми. Бритва. Но Возможно. мы ее часто меняешь, потому что они Ну тупятся. да. Они из такого пластика, Мгм. железа делают, что он затупляется. Твоя версия похожа на правду.
Не знаю. Ну чего, отвечаете так? Да, бритва. Станок. Станок, бритвенный станок, бритва, в общем, все, что связано с лезвием, правильно я Да. понял? Если что, ты мне рамку передай. Уф! Давай мы посмотрим, что нам ответил Богдан. Итак, я, к сожалению, не знаю, что вы ответили, но правильный ответ – бритва. Спасибо, что пригласили меня поучаствовать в этом шоу. Я уверен, что мне будет приятно наблюдать это в итоге. А я больше не смею вас задерживать и прощаюсь. Спасибо, до свидания. Пока-пока. Пока, Богдан. Девчонки, вы ответили бритва, это абсолютно правильный ответ. Вам не надо больше ничего Давай обоим понимать. руками. Скажу больше. Скорее всего, вы сможете прикупить себе что-то новенькое, потому что вы уносите с собой 140 тысяч рублей. Ура! В любом случае, вы невероятные красотки, и я просто поражен вашей логикой. Мало того, что вы выиграли деньги, вы познакомились с Богданом, вы очаровали всех, кто это смотрел. Помимо этого, вы получаете еще и замечательные, приятные подарочки от Tone Place. Ну что ж, давайте заканчивать. Это было шоу «Чего хочет мужчина?». Сегодня логика Богдана буквально была разобрана по полочкам нашими львицами Аней и Ларой. Если хочешь увидеть все выпуски без цензуры и насладиться другим горячим контентом с нашими девочками, то прямо сейчас подписывайся на наш телеграм-канал. Просто переходи по ссылке или сканируй QR-код на экране, ты не пожалеешь. Ну и не забудь подписаться на этот канал и пиши, какие вопросы задать нашим мужикам в следующий раз. Спасибо за просмотр, скоро увидимся.